Очень легко манипулировать человеком, любым, образованным или необразованным, когда он не знает, кто, откуда, куда, зачем, почему. Очень легко манипулировать. Но когда я знаю, кто я, то многих вещей я уже не буду делать. На чем работает дьявол? Когда я не знаю, кто я, конечно, легко тогда подумать, что мой дед был обезьяной, например, или бабушка жирафа конечно, когда вот эти вот миллионы лет, и я верующий, миллионы лет, миллиарды лет, и где-то Бог за этими миллиардами, он такой далекий-далекий. Вы что думаете, он может там видеть что-то за миллиарды лет? Конечно же нет, это уже такое ограничение. И кто-то над этим качественно работает. На чем работает? Над тем, чтобы у нас не было реальности, времени, чтобы мы реально игнорировали историю, которая есть как факт, что Бог был на Земле 2000 лет назад, это Иисус Христос, это не миллиарды лет, это не миллионы лет, это всего 2000 лет назад, что 4000 лет назад, там 350, я округляю цифры, был потоп, не миллиарды лет не миллионы лет, а всего 4300. И вообще Земле 6000 лет, потому что Библия прописывает это. И на сегодняшний день открытия все, когда можно все это измерять, и создаем мы эти видео достаточно, вы можете посмотреть на канале Салтаненко, которые об этом говорят, что Земля не может существовать миллионы и миллиарды лет. Но кто-то над этим работает. И эта личность и есть дьявол. Дьяволу нужно все сферы, все сферы влияния, малые, большие. И мы это должны понимать, и церковь это должна понимать. И почему церковь может терпеть неудачу, почему она может терпеть крах, почему она может терпеть проблемы, потому что она не понимает работы дьявола на самом деле и его влияния. Если вот верующие все соберутся, в Украине, например, как вы думаете, в единодушии? Что тогда будут в школах преподавать? Это самое большое опасение дьявола. Поэтому он создает все эти теории, мнения, учения, болтунов. Он пытается насадить везде своих этих лукавых служителей, везде. Прежде всего, в церквях. Он религии всякие насаждает, чтобы не было вот этого единства. Чтобы люди познали истину. Тогда дети, они будут с детства считать и знать, кто они. Собаки они. Им надо это самое, стремиться к чему-то. Или обезьяны они. Нет, они с детства будут знать высокий стандарт, кто они. Они дети Божьи. Они будут стремиться к высочайшему стандарту тогда. Они будут знать, кто, откуда они, что было, что есть. Что на самом деле мы так близко к Богу, ребята. 4000 лет назад всего был потоп. 4350, грубо говоря. Это пшик, ребята. Мне 50 лет уже за 50. Что такое 4000 лет? Это ерунда. Был потоп. Вот. В Земле 6000 лет. Это, это мгновение. Это миг, ребята. Очнитесь цель дьявола, чтобы мы не ориентировались во времени. Поэтому ему надо эти миллиарды лет. И чтобы мы были сфокусированы просто на плоть, а не на дух. Вот цель дьявола. Чтобы мы влаживались в плоть. А что говорит Писание? По плоти угодить Богу невозможно. И многие пытаются ритуалы, что-то еще создать. По плоти Богу угодить невозможно. Если живете по плоти, написано, то что умрете. Но если будете Духом Божьим водиться, то будете сынами Божьими. Аминь. Во что мы влаживаем жизнь? В то, чтобы свет Божий достиг каждого человека, чтобы проповедь достигла не мое мнение, но Евангелие Иисуса Христа. На это мы жертвуем, в это мы влаживаем жизнь, чтобы Евангелие достигло, чтобы человек он понял, кто Он есть. Потому что дьяволу очень легко тогда манипулировать человеком, любым человеком легко манипулировать, если он не знает, кто он. Ты можешь с него обезьяну, собаку, скотину сделать, понимаешь? Когда он не знает, кто он, очень легко. Когда он вообще не, не, не понимает истории в прострации миллиарда, миллионы лет, даже если Бог есть, он где-то ему пополам, как мы тут живем и так далее. Легко тогда манипулировать человеком. Но это не план Божий. План Божий Он отдал Сына Своего, чтобы всякий человек мог получить спасение и жизнь вечную. Аминь. И есть люди, которые план Божий воплощают, но есть люди на всех уровнях, которые осуществляют другой план. И наша задача — это понимать. Да-да, нет-нет, остальное от лукавого. Тогда мы легко сможем определить, Любого служителя, любого человека, любого. В церкви он, не в церкви он, без разницы чем занимается, легко можно определить, кто за этим человеком стоит, кого он продвигает, кого он представляет. Бога или сатану. Аминь.